С праздником, дорогие друзья, Великого Четвертка и воспоминания Тайной Вечери. В этот день мы вспоминаем память священномученика Ипатия, епископа Ганкерского, святителя Иоанна, митрополита Московского сия России Чудотворца, святителя Иннокентия, митрополита Московского, преподобного Ипатия, целебника Печерского в Дальних Пещерах, преподобного Филарета Данилевского, преподобного Аполлония Египетского, 4 век, священномученика Авды, епископа Персидского, Вениамина, диакон, 418-424 года, преподобного Ипатия, игумена Руфианского, священномученика Иоанна, Блюмовича, пресвитера, на утренний кафизм нет, кафизмы отменяются до недели Фоминой, за исключением 17-й кафизмы на утренней Великой Субботы. Чин омовения ног по традиции совершается при архиерейском служении. Обычно в четверг вечером совершается утреннее Великого Пятка, чтение в 12 Евангелия святого, святых страстей Господа нашего Иисуса Христа. Молитва ко Господу. Господи, Боже наш, иже по мнозе милости Твоей, истощивай себе, из рака раба приемы, иже во время спасительное, иже утворяющие и вольные Твоя страсти, вечерять изволивай со святыми Твоими ученики апостолы, и по всем ленте припоясывай себе и омывай ноги учеников, образ дав им смиренно мудрее и любви. Еже друг ко другу и реки, як уже сотворих вам, так уж и вы творите друг другу. Сам и ныне, Владыка, посреди недостойных рабов Твоих, и же Твоему образу последующих пришед, омыв всякую скверную нечистоту душ наших, да омывши прилепившийся нам от согрешений прах и лентем любви друг друга отерши, возможем благоугодить и Тебе все дни живота нашего и обрести благодать пред Тобою, якогда иси благословляя и освящая всяческое Христе Боже наш. И Тебе славу высылаем с обезначальным Твоим Отцем и все святым и благим же творящим Твоим Духом ныне присно и во веки веков. Молитва ко Пресвятой Богородице перед иконой, именуемую Плач Богоматери. Пречистой Госпоже Богородице, нашего спасения надежду, возри милостивно на люди Твоя, с верою, любовью предстоящие и пречистому образу Твоему поклоняющиеся. Прими наше хвалебное пение сие и пролей теплую Твою молитву о нас, грешных, ко Господу. Да презрев вся наше согрешение, спасет и помилует нас. Еще же молим Тебя умиленно, избави нас от всякой скорби и смертоносной язвы. Подай нам Твою милостивую помощь, не отрини наших слез и воздыханий. Не забуди нас во все дни жизни нашей, но всегда пребывай с нами, и Твоим заступлением ходатайством у Господа подашь нам отраду, утешение, защиту и помощь. Да славим и величаем преблагословенное и всепетое имя Твое во веки веков. С праздником, дорогие друзья!